приехали в Турцию, Кемер, Алвадона. Все. Мы идем на пляж. Открываем дверь. Все. Ребята, всем привет! С вами я, Света Стар, и сегодня мы будем снимать второй влог на моем канале. Сейчас мы будем идти на пляж. И, кстати, сейчас уже почти 3 часа. По ступенечкам, с сумочкой, Алвадону. Сейчас идем вот туда на пляж. Сейчас будем выкидывать. Это куда получится? Странно, вот это пластик. Пластик. А вот это куда? Это стекло, а это бумага. Бумага это вот это. Пластик. А это куда? Ну, Где? Ну вот там. короче, уже подходим к пляжу. И у нас, кстати, сегодня нету солнышка, как обычно. Ну, да, немножко есть. Вот море. И тут опять А мы ступень. бассейн имеем в виду? Вот там. Хоп-хоп-хоп. Тут камушки. Я лучше буду по камушкам ходить. Вначале думала, что это голуби, только... Пришли в бассейн и кушаем уже 5-е мороженое. Вот такое оно. Очень вкусно. Сейчас мы уже пришли с ужина. Какое место сейчас покажу. И сели на такие скамеечки. И также мы пофоткались тут. Ребята, видите того Нептуна? Палочка, ну это типа, я не знаю, как это называется. В общем, я хотела там сделать как разножку, как на полденсе. Как мы учли. Сейчас мы идем на качельки. И, ребята, я решила, что я пойду не на вот эту вот качельку, а на более интереснее. Сейчас покажу, что это. Это тренажерчики. Будем его тестировать. Будем все. Легко тут. Всем понятно, что руки и ноги делают. Первый был очень легкий, так что пойдемте на второй. Второй точно такой же. Но все равно ради интереса просто сравним их. Точно такой же, как первый. Но все равно ради интереса мы его сравним. Я толком и не тренировалась. Тут воробушки тут наглые и мухи наглые. Третий теперь тренажер. Будем тоже смотреть, какой он. Тренажер и четвертый вот такие вот. То есть тоже непонятные. Нету таких тренажеров. И я не знаю, что это. 2 раза мою камеру зацепил. Точнее, мой телефон. Да, это так было неприятно. И 5-й тренажер, это вот этот. Я тоже не знаю, что это вообще. Может, это спиннер? Слушайте, а на реально на спиннер похоже? Напишите в комментарии, у кого есть спиннер. 6-й тренажер. Вот такой вот.
Тут понятно. Держалась, чтобы она не упала. Становимся на ноги. И вот так вот. Ноги в стороны поднимаем. И, кстати, реально руки работают. Главное, что у меня камера чуть не упала. Мальчик, который сюда тоже пришел на площадку, то есть он, наверное, тоже видеоблогер, он тоже жизнь там снимает на телефон. В отеле я не одна видеоблогер. Ай, как я ударилась. Ай, капец, как больно. Ай, я честно ударилась. Следующий тренажер какой-то. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Значит, это 7-й. Как велосипед. То есть ты просто садишься и крутишь ноги. То есть вот так вот. Штука. Кстати, я только недавно перед отъездом научилась кататься на велосипеде. Да, я не умела кататься на велосипеде. Я не хочу. Я зато на роликах хорошо катаюсь. Их аж 3 тренажера. Вот раз, 2 и 3. Раз, 2, а тот 3. Капец. А ноги мои работают. Ну, нету смысла на те, так что не будем идти. А ножки у меня работают. Все, идем теперь. Это был 7-й, 8-й, 9-й мы пропустим, потому что это те же. Так что идем на 10-й. Да, кстати, тут 10 тренажер. Думаю, меньше намного. Тренажер вот такой. В нашем городе, в нашей стране нету таких, так что я опять-таки не знаю, как делать тут. Но я так понимаю, там ноги, то есть покажу. Я поняла, тут ноги, которые не достают, потому что это сильно велико, простите. Фух, без камеры. Идти на все тренажеры и их тестировать вместе с вами. Буду снимать влог. Кстати, я забыла сказать, сегодня у нас 28 число. Сейчас, кстати, включили сзади фонтанчик, сзади меня. Вот там. Кстати, у малышей сейчас уже началась дискотека. Мини-диско. Будет выступление. И на этом я буду вам прощаться. Следующее видео выйдет именно как выступают дети, которые, вообще сегодня какое будет выступление. Так вот, а сейчас мне надо просто монтировать видео. Так что всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте пальцы вверх, то есть лайк, и нажимайте на колокольчик. Всем пока, всех целую.